Царицын XIX века – город, населенный людьми многих национальностей, которые, естественно, исповедовали разные религии. Не только православие, но и католицизм, были и протестанты, много было представителей ислама, иудейской религии. И, в общем-то, город славился своей веротерпимостью. Мы сейчас с вами находимся перед вот этим чудом уцелевшим зданием, которое по существу представляет собой огромный комплекс, огромный участок, на котором располагалось не только жилое здание, которое мы видим за нами, но и еще два замечательных здания. Во-первых, это первая соборная мечеть, которая располагалась чуть дальше на пересечении Козловской улицы и Елецкой. И за ней во дворе сохранились фрагменты. Первый этаж более-менее уцелел, второй этаж в виде руинированных стен здания медресе, то есть духовного училища. Ну вот мы с вами и подошли к главному фасаду дома купца Амирханова, который выходил на Клинскую улицу. Собственно, мы с вами и стоим сейчас на участке Клинской улицы, которая вот так вот пунктиром, где-то внутри кварталов она еще читается, где-то она уже потерялась, проходит параллельно Ковровской и Рабоче-Крестьянской улицам. Вот это парадный вход, парадный въезд во двор купца Амирханова. А с обратной стороны, как показали исследования, которые провели сотрудники Центра по охране памятников, собственно, и располагались уже не хозяйственные, не жилые помещения, а медресе и мечеть. И вот я хотел бы, чтобы Рамзия сейчас рассказала бы немножко о том, из чего состояла вот эта огромная усадьба, огромный усадебный комплекс Амирхановых. И как, собственно, получилось так, что на вот этом участке, предназначенном под жилые цели, возникли такие два здания, как мечеть и медресе. Городская усадьба была куплена царицынским купцом Амирхановым Невметулла. На своем участке он начал одновременно строительство своего жилого дома и медресе, и сразу же мечеть. Строились они одновременно. Амирханов Невметулла отличался своей набожностью и благотворительностью. А когда мечеть была закрыта? Первая соборная мечеть была закрыта в 30... Вот у нас есть здесь дело как раз о закрытии соборной мечети. Она была закрыта официально в 1939 году. Но уже где-то с 1937 года она... Это вот это дело, да? Она уже прекратила свои функции, так как имам и ряд других татар, они были арестованы, обвинены в контрреволюционном заговоре. Мы фактически находимся вот здесь в годовщину
закрытия мечети. 23 июня 1939 года. Постановление Президиума Сталинградского областного исполнительного комитета. Ввиду того, что желающих из верующих взять мечеть в свое пользование не оказалось, мечеть закрыть и разрешить использовать ее под клуб нацменов. Замечательная формулировка, да? А не оказалось и потому, что имам был расстрелян в 1937 году, а другие такие деятели, которые тоже вот примыкали к мечети, они были арестованы. И что же, значит, здание до войны Великой Отечественной, оно использовалось под клуб, да? Да, это было здание клуба нацменов, где устраивались танцы для детей, ну, разные такие культурные, развлекательные мероприятия. А что случилось в годы Сталинградской битвы? Здание сохранилось? В годы Сталинградской битвы здание мечети, к сожалению, было разрушено. Ну, до основания или нет? Но оно было повреждено, да? Оно было повреждено, а после войны, уже когда здесь вот велось строительство, то оно было разобрано. Из всего ансамбля у нас сейчас осталось это вот здание медресе, которое сейчас частично в руинированном виде, и здание купца Амирханова. Ну вот мы видим, что здание купца Амирханова, несмотря на годы Сталинградской битвы, не только сохранилось внешне, да, но и внутри очень много сохранилось того, что было создано до революции. Я уж не говорю о дверных, оконных проемах, даже многие столярные изделия, столярные заполнения, да, двери, окна, великолепные сводчатые потолки. Все это сохранилось. И, конечно, потрясают вот эти ворота, которые для многих жителей города, наверное, будут открытием, да? Потому что в таком уголочке... Да, в центре города у нас сохранилась городская усадьба, Царицынская городская усадьба. Еще вот сам купец Амирханов, он прожил довольно-таки интересную, долгую жизнь. Еще до революции, это рассказывали вот старожилы, то, что этот купец, он, когда были праздники татарские, вот такие вот мусульманские праздники, он открывал свои ворота, и туда заходили, ну, все, кому что надо, брали. Но это была как милостыня. Ну, это... То есть благотворительная деятельность. Благотворительная деятельность, да. А что с ним случилось после революции? Ну, после революции... Дом-то, наверное, был национализирован, да? Да, это был очень богатый купец, это был купец второй гильдии, он имел большие такие склады, он торговал мясом, пушниной, кожевенное дело у него было развито. После революции у него все его предприятия национализированы, сам он с семьей, с женой и 5 детьми проживал на 2-м этаже вот этого дома. Там то есть за ним сохранили жилье, да? Да. То есть ну, какие-то комнаты за ним сохранили, чтобы он мог там жить с семьей. Закончить нашу сегодняшнюю городскую историю я хотел бы около вот этого замечательного бывшего парадного входа в дом купца Амирханова. Фактически я стою сейчас, наверное, на одной из самых узких улиц Волгограда. Здесь он как бы вступает в спор со многими средневековыми городами, с тем же Таллином, который славен своими длинными узкими улицами. Вот этот вот участок узенькой Клинской улицы, которая, конечно, не была такой. Но сегодня все желающие могут по ней пройтись буквально какие-то 15-20 метров и ощутить себя как бы в средневековом городе. И, наверное, благодаря вот этой узкой щели мы имеем сохранившееся здание с прекрасным декором, с прекрасным царицынским узорочьем, в орнаменте которого прослеживаются некоторые восточные мотивы. Оно и неудивительно, потому что, как я уже сказал, хозяином этого дома был мусульманин, купец 2-й гильдии города Царицына Ниматулла Амирханов.